первородство. Моя прямая речь к тебе превратилась в пудовую гирю. Висит не на языке, а на уголках губ, оттягивая их к земле. Какая мощная кожа и мышцы у этого рта, не разорвать. И лика так просто не найти под кожей губ и лица. Хорошо, что не на шее и не на груди. Гортань и язык тоже иногда напрягаются в желании сказать, и даже пальцы рук вытягиваются в напряжении написать. Но приподнявшись энергетически на вздохе, вместе с обновляющей силой воздуха, тут же опускаются в совий покой и безмятежность. Ах да, все уже сказано моей другой сестрой, другой речью, зарифмованной где-то в тайных темных структурах подсознания, зашифрованной в словах, структурах подсознания, структурированной в схемах проволочного каркаса, который начинает поднимать и шевелить всю массу моего тела при малейшем импульсе к прямой речи. Другая речь в моих верлибрах захватила первенство и борется сейчас за первородство, захватила власть. Она держит мою прямую речь в прекрасных и роскошных покоях, уверяя ее, что за ее труды она может теперь отдыхать до скончания дней. И это вовсе не золотая клетка. Первородство